Добро пожаловать на канал «У камина с Северином». Сегодня мы расскажем удивительную историю человека, который подарил советскому кинематографу самые яркие и запоминающиеся фильмы. Если вы еще не подписались на наш канал, обязательно нажмите на колокольчик и подпишитесь. Впереди нас ждет много увлекательных историй о великих людях нашего времени. В конце лета 1930 года в жарком Тбилиси родился мальчик, которому было суждено стать настоящим волшебником советского кино. Георгий Николаевич Данелия появился на свет в семье, где творчество буквально витало в воздухе. Его мать, Мере Ивлиановна Анджапаридзе, работала ассистентом режиссера на Мосфильме, а позже и сама стала режиссером, получив Сталинскую премию за фильм «Падение Берлина». Отец, Николай Дмитриевич, был инженером-путейцем и дослужился до звания генерал-майора, руководя строительством московского метро. Дядя Михаил Чиаурели и тетя Верико Анджапаридзе были народными артистами СССР, а двоюродная сестра Софика Чиаурели тоже связала жизнь с кино. Когда Георгию исполнился всего 1 год, семья переехала в Москву. Здесь, в огромной комнате в центре столицы, выделенной отцу-инженеру, постоянно гостили грузинские родственники и друзья. К ним заглядывали такие классики советского кино, как Эйзенштейн, Пудовкин, Довженко и Колотозов. Детство будущего режиссера проходило в атмосфере творчества и искусства. Летние каникулы Георгий проводил у родственников в Тбилиси, в доме на холме с поэтичным названием «Гора раздумий». Летом, когда было жарко, меня и моих двоюродных братьев Рамаза и Джиу укладывали спать на веранде. Внизу, во враге, шумела Вера-речка, и изредка доносились крики зверей. И мне часто снилось, что из зоопарка удрал лев и идет к нам, и я просыпался. Но мне было не страшно, рядом лежали братья. А в доме напротив, в окне, был виден силуэт девушки. Она играла на рояле. Так я все это вместе и запомнил. Звезды, братья, вальс Шопена и запах акации. «Детство», — писал позже в воспоминаниях режиссер. С началом Великой Отечественной войны Георгий оказался с матерью в Тбилиси. Отец, ушедший на фронт, попросил семью пока не возвращаться в Москву. Подросток, как и многие его сверстники, мечтал убежать на войну, но остался рядом с матерью. В Москву Данелия вернулся только в 1943 году. Здесь он продолжил учебу в школе и впервые попробовал себя на Мосфильме. Участвовал в массовке. А в фильме дяди Михаила Чиаурели, Георгий Саакадзе, сыграл небольшую роль. В школьные годы будущий режиссер организовал джаз-бенд, где сам играл на ударных инструментах. Состав собрал 2 скрипки, аккордеон, рояль и 3 конферансье. Сам руководителем и ударником был. Нот я не знал, но поскольку в боксерской секции занимался, за меня все охотно проголосовали, вспоминал он в автобиографии. Через полгода джаз запретили, но Георгий и компания не унывали. Включили в репертуар польку, краковяк и другие танцевальные ритмы. А то, что раньше исполняли как джазовые композиции, назвали пародией на джаз. Они выступали на вечерах в московских женских школах, на свадьбах и праздниках, а младшие школьники буквально дрались за право носить за лидером бенда тарелку и барабан. Удивительно, но будущий король комедии вовсе не стремился в кинематограф. Отец Николай Дмитриевич считал профессию режиссера несерьезной и относился к интеллектуальным способностям сына весьма скептически. А куда его, дурака, еще девать? Периодически говорил он о возможности поступления Георгия во ВГИК. Такие заявления обижали юношу, и назло родителям он поступил в Московский архитектурный институт. В 1955 году Данелия получил диплом архитектора и даже несколько месяцев
работал в Институте проектирования городов. Но работа разочаровала. Начальство просило выполнять задания как можно медленнее, чтобы, не дай бог, не закончить раньше срока и не получить в награду за это еще большую нагрузку. «Мы не знали, что они строят, а им плевать было на то, что мы чертим», писал много позже в книге «Воспоминания режиссер». Поворот к режиссуре произошел случайно и почти анекдотично. Однажды, в обеденный перерыв, Георгий с другом вышли покурить и заметили во дворе конторы крепко выпившего и мирно спящего гражданина. Они разбудили его, и тот, делая вид, что ничего особенного не произошло, достал из кармана газету и принялся делать вид, что читает. Георгию же в глаза бросился заголовок в этой газете, сообщавший, что в ГИК объявляет набор на высшие режиссерские курсы. Это был знак судьбы. С тех пор мысль о том, что кинорежиссура может все-таки быть повеселее работы в Гипрогоре, засела в его голове. В книге «Безбилетный пассажир» Данелия описывает свое собеседование у Михаила Колотозова, где не смог ответить ни на один вопрос. Его не интересовало ничего — ни музыка, ни театр, ни фотография. И в последний момент Колотозов увидел папку молодого Георгия с рисунками. Там была раскадровка чеховского «Хамелеона». Это решило все. Пройдя собеседование, но не веря в то, что его примут во ВГИК, Георгий начал оформлять 3-годичную командировку в Китай. Все интереснее, чем чахнуть в конторе. Как вдруг узнал, что он в числе 14 зачисленных на курс Михаила Ромма. Первой работой Данелии стал короткометражный фильм «Васисуалий Лоханкин» на основе отрывка из «12 стульев» Ильфа и Петрова. Начинающий режиссер снимал его вместе со своим одногруппником Шухратом Абасовым. В картине играли Евгений Евстигнеев и Галина Волчек, на тот момент студенты школы-студии МХАТ. Уже первый полнометражный фильм «Данелия и Сережа» 1960 года, снятый совместно с Игорем Таланкиным, обратил на себя внимание критиков и зрителей. Для картины Данелия нарисовал раскадровку, которая состояла почти из 500 рисунков. Фильм отправили на международный кинофестиваль в Карловых Варах, где он получил главный приз «Хрустальный глобус». А программной работой стал фильм «Я шагаю по Москве» 1964 года, который буквально взорвал киноэкран и стал культурным событием хрущевской оттепели. Удивительно, но когда готовый фильм принесли в Госкино, его забраковали со словами «непонятно, о чем фильм». Чтобы пройти приемку на студии, режиссеру и сценаристу пришлось изобрести новый жанр — лирическую комедию. Во всяком случае, до этого в титрах я нигде такого не видел, констатировал позже Данелия. Пишите в комментариях, какой ваш любимый фильм Георгия Данелии, и мы обязательно учтем ваши пожелания в будущих выпусках. С этой картиной связан один из самых ярких эпизодов в творческой биографии режиссера. На роль главного героя попал молодой Никита Михалков, которого привел его брат Андрей Кончаловский. После 5 дней съемок начинающий артист пришел к Данелии и потребовал повысить гонорар с 16 до 25 рублей в день, как молодой звезде, иначе сниматься он отказывается. «Георгий Николаевич, я играю главную роль, а получаю как актеры, которые играют не главные роли. Это несправедливо», — настаивал Никита. Данелия спокойно ответил. «Леша Локтев уже снимался в главной роли, и Галя Польских. Они уже известные актеры. А ты пока еще вообще не актер. Школьник. А мы платим тебе столько же, сколько им. Так что помалкивай». Когда Михалков продолжил настаивать, режиссер невозмутимо сказал ассистенту: «Лика Ароновна, вызови парня, которого мы до Михалкова пробовали, и спроси, какой у него размер ноги.
Если другой, чем у Никиты, сегодня же купите туфли. Завтра начнем снимать». И тут скупая мужская слеза скатилась по еще не знавшей бритвы щеке, впоследствии известного режиссера. «Георгий Николаевич, это меня Андрон научил. Сказал, что раз уже неделю меня снимали, то у вас выхода нет». После этого работали дружно. Во время съемок «Я шагаю по Москве» произошел забавный случай. В сцене, где девушка идет под дождем, а за нею едет велосипедист, снимались 3 барышни. Светловолосая стройная девушка, которую снимали на общем плане, вдруг не пришла на следующую съемку. Ассистенты привезли из ВГИКа другую, тоже светловолосую и стройную. Но оказалось, что у нее экзамен и ей надо уходить. И пришлось снимать босые ноги корреспондентки «Известий», которая терпеливо ждала, пока освободится режиссер, чтобы взять интервью. Как-то после вечерних съемок Георгий Данелия и юный Никита Михалков ехали домой. Режиссер продрог и замерз. Первого повезли домой Михалкова. И тогда Данелия попросил парнишку вынести ему стакан водки, чтобы не простудиться. Никита вынес от души полный стакан. А потом Данелия встретил его отец Сергей Михалков и отчитал: «У меня инфаркт мог быть. Засыпаю. Вдруг открывается дверь, на цыпочках входит мой ребенок, достает водку, наливает стакан и уходит. И я в ужасе. Пропал мальчик». Личная жизнь режиссера была не менее драматична, чем его фильмы. Георгий Николаевич всю жизнь слыл сердцеедом. Женщинам нравилось его великолепное чувство юмора и способность вскружить голову тонкими ухаживаниями. В жизни маэстро было 4 роковых женщины, оставивших след в его творчестве. Первый брак с дочерью первого заместителя министра нефтяной промышленности СССР Ириной Гинзбург продлился всего 5 лет, с 1951 по 1956 год. Они познакомились, когда Данелия учился в архитектурном институте. Однажды режиссер пришел в гости к другу, актеру Андрею Соколову, и на лестничной площадке его дома встретился с Гинзбург. Чувства влюбленных вспыхнули мгновенно, были сильными и пылкими, но, к сожалению, недолговечными. Как в шутку говорил сам Георгий Николаевич, их брак распался из-за того, что супруга слишком ярко красила губы. В этом браке родилась дочь Светлана, которая, как и мать, стала юристом. Именно взрослая дочь стала прототипом девушки-адвоката в фильме «Мимино». С 1957 по 1984 год длился гражданский брак с актрисой Любовью Соколовой. Они познакомились на съемках картины Григория Рошаля «Хождение по мукам», где он был ассистентом режиссера. Это был сложный союз. Любовь была старше Георгия на 9 лет и пережила трагедию блокады, потеряв первого мужа и сына. Во время блокады Ленинграда у Соколовой погибли муж и сын, и эта трагедия тяжелым грузом лежала на ее душе. Но Данелия не сдавался. Он ухаживал так настойчиво, что вскоре любовь переехала к нему. Но Георгий так и не позвал ее замуж официально. Данелия снял Соколову в своих фильмах «Сережа», «Путь к причалу», «Я шагаю по Москве» и «33». В 1959 году у актрисы и режиссера родился сын Николай Соколов-Данелия, который окончил ВГИК. Несколько раз он играл в фильмах отца в эпизодических ролях, в картинах «33» и «Джентльмены удачи». В честь своего сына Данелия назвал главного героя фильма «Я шагаю по Москве» метростроевца Колю. Смерть Николая стала самой страшной трагедией в жизни Данелии. Молодой режиссер трагически погиб в 1985 году в возрасте 26 лет. Долгие годы обстоятельства гибели были окутаны тайной. Лишь спустя десятилетия вдова Георгия Николаевича, Галина Юркова, раскрыла подробности. Несчастный случай. Трагедия произошла в моей квартире неподалеку от ВГИКа.
к Коле приехал знакомый из Тбилиси, заместитель директора студии «Грузия Фильм». Они отмечали встречу, а потом за компанию приняли что-то типа денатурата, который и привел к гибели обоих, рассказывала Галина Ивановна. За несколько минут до смерти Николай успел позвонить матери и попросить о помощи. Коля сумел дотянуться до телефона и набрать номер матери. И все, у него упала трубка, вспоминала вдова режиссера. После этой трагедии Данелия замкнулся. С ним нельзя было говорить на эту тему. 15 лет жизни Данелии были связаны с писательницей Викторией Токаревой. Это был бурный роман на фоне официальных отношений с Соколовой. Их творческий тандем подарил миру сценарии к легендарным кинокомедиям «Джентльмены удачи» и «Мимино». Как утверждает сценаристка, эти гениальные ленты были созданы на пике их счастья. Во время работы над сценарием «Джентльменов удачи» Данелия очень старался выдумывать смешное, и соавтор Виктория Токарева хохотала так, что у собаки, которая дышала воздухом на соседском балконе, через неделю случилось нервное расстройство. Хозяева вызвали доктора. Доктор выписал собаке успокоительное и велел на балкон больше не выпускать. О своих отношениях с Данелией Токарева позже говорила откровенно. Режиссер страдал алкогольной зависимостью и в пьяном состоянии часто звал ее замуж, но на следующее утро сожалел о сказанном. В конце концов, Данелия ушел не к Виктории, а к молодой начинающей актрисе Галине Юрковой. В 1971 году он работал над комедией «Джентльмены удачи» в качестве художественного руководителя и сценариста. Георгий Данелия был автором сценария и художественным руководителем. В своей книге он подчеркнул: режиссером фильма был Александр Серый, и только он. Сценарий «Джентльменов удачи» расходился как бестселлер. Напечатали 80 экземпляров на Мосфильме для актеров. А через день уже нет ни одного. Все растащили. Еще напечатали, опять растащили. Данелии даже позвонил знакомый из Министерства обороны и попросил дать почитать сценарий. Сказал: был у начальника, он читает и ржет, как лошадь. «Так возьми у него», — удивился Данелия. «Там знаешь, какая очередь?» «За-мы», — ответил тот. В 1986 году, в возрасте 54 лет, Данелия встретил свою последнюю любовь, молодую актрису Галину Юркову. Их знакомство было необычным. Они встретились в ночном клубе на кинофестивале, когда ей было 19 лет. Выпивший режиссер подошел знакомиться, но получил отпор. «Вы мне не нравитесь». Тем не менее, Данелия увязался за девушкой, и ей с подругой пришлось забрать вдребезги пьяного мужчину к себе домой. Наутро он пропал, как оказалось, вылез через окно по пожарной лестнице. Провел ночь с 2 замечательными блондинками, хвастался потом Георгий. Снова они встретились на Мосфильме, когда режиссер перенес клиническую смерть и выглядел ужасно. Весил всего 47 килограммов. «И во мне включилась мать Тереза», — вспоминала Юркина. Так началась их любовь, длившаяся до самой смерти мэтра. Галина младше супруга на 14 лет, и она также могла бы стать знаменитым режиссером. На ее счету меньше 10 киноработ и 3 снятых фильма. Однако женщине пришлось отказаться от собственных творческих амбиций и до последних его дней оставаться в тени талантливого и известного супруга. Фильм «Мимино» 1977 года стал настоящим гимном дружбе народов и человеческой мечте. Съемки в труднодоступной Тушетии превратились в настоящую экспедицию. Съемочная группа размещалась в палатках в окрестностях Амала. Добраться туда можно было только на лошадях или редко летающем вертолете. В процессе съемок выяснилось, что привезенная дрессированная собачка Чапа не совпадала с образом выросшего на воле пса по кличке
Зарбазан. В результате в окрестностях аэропорта Тель-Авиве был найден фактурный бездомный пес, который сыграл роль без специальной дрессировки. Одним из самых ярких и необычных проектов стал фильм «Кин-дза-дза» 1986 года. Идея создания появилась с подачи итальянского сценариста Тонино Гуэрра, который зимой 1984 года посоветовал режиссеру снять что-нибудь теплое. «У вас в России слишком холодные и длинные зимы. Сделай сказку, чтобы можно было согреться». Работа над сценарием длилась невероятно долго. Есть легенда, что пачка листов со всеми вариантами сценария весила больше 5 килограммов. Ночью мы отдыхали, а Данелия с Резо Габриадзе запирались в номере и писали и переписывали текст. Зачастую мы не знали, что будем завтра делать и говорить, вспоминал Юрий Яковлев. Министр кинематографии Александр Камшалов, прочитав сценарий, честно сказал режиссеру: «Если бы это был не твой сценарий, я бы этот бред бросил читать на первой странице». Но картина стала культовой. Съемки в Каракумах превратились в настоящее испытание. Мы снимали в самую жару. К 12 часам дня все почему-то начинали ссориться. А оказывается, в Каракумах с 12 до 2 никто не работает. В это время происходят какие-то излучения, вредные для нервной системы, рассказывал Данелия. В фильме «Не горюй» Данелия снимал свою двоюродную сестру Софи Качиаурели. Единственный раз в карьере, когда он задействовал родственницу. В перерывах между съемками Софика раздражала его тем, что грызла семечки. Он ругался, просил не делать этого при нем. В конце концов, как-то подсел к сестре, взял горсть и сам стал грызть семечки. С тех пор семечки они грызли вместе. Со съемок «Осеннего марафона» сохранилась забавная история. Роль профессора Хансена в фильме сыграл немецкий журналист Норберт Кухинке. Поскольку кино часто снимают с конца или середины, первой сценой для Кухинке была сцена в лесу. Хансен должен был сказать: «Очень быстро. Плохо понял». Раздалась команда: «Мотор!» «Очень быстро, плохо понял», — слитной скороговоркой произнес Кухинке. «Все очень хорошо, но после «очень быстро» надо сделать небольшую паузу», — попросил Данелия. «Извините, я не знал». «Не страшно. Снимем еще раз». Приготовились. «Мотор!» «Очень быстро, плохо понял». «Стоп. Господин Кухинке, вот послушайте. Говорим. Очень быстро. Потом пауза. Считаем. 1, 2. А потом уже говорим. Плохо понял». «Спасибо. Теперь понял». «Мотор!» «Очень быстро, 1, 2, плохо понял». Это был первый кадр и первая роль в кино в жизни Норберта. Дальше все очень быстро наладилось. Коллеги вспоминали Данелию как человека с непростым характером. Он мог исчезнуть на несколько дней в поисках музы, позволял себе выпить. На съемочной площадке был требовательным и иногда деспотичным. Но актеры, хоть раз снявшиеся у него, признавались, что после этого им было трудно работать с другими режиссерами. Настолько велико было обаяние его уникального дара. Режиссер на съемках должен быть готов как боксер в бою. Он должен все время ожидать удара, защититься, сделать нырок и нанести удар самому, говорил мэтр. Он всегда снимал только то, что хотел бы посмотреть сам. Не надо думать о результатах. Надо снимать то, что самому нравится и за что потом не будет стыдно. Я про зрителя думаю всегда. И каждый человек, который встал и ушел из зала, это удар для меня, признавался режиссер. Мало кто знал, что Георгий Николаевич увлекался живописью, графикой, музыкой и дома собрал коллекцию барабанов. Он писал: «Лупил палочками по барабану и тарелке, по ободу, по боковине, по полу, крутил палочки между пальцами
и подкидывал их к потолку. Его любимыми режиссерами были Федерико Феллини, особенно фильм «Восемь с половиной», Алексей Герман и Никита Михалков. Данелия не любил длинных планов, излишнего философствования, открытых финалов. Он действовал прямо, всегда находил классический сюжетный поворот. Архитектурное образование сказалось на его режиссерском стиле. Каждый кадр был выстроен как архитектурное сооружение. «Замысел будущей картины», — признавался Георгий Николаевич, «начинается для меня с визуального образа, картинки, сочетания пропорций, ритмических соотношений. По первому образованию я архитектор, и это, видимо, неистребимо». Режиссер обладал удивительным чувством юмора и умел разглядеть смешное там, где его не видел никто другой. При этом сам он никогда не считал себя комедиографом и говорил, что юмор в его картинах появился из меркантильных соображений. Странные вещи со мной происходят. Прежде хотелось снимать грустное кино, а выходило смешное. Решил вот теперь снять смешное, а получилось грустное, говорил Данелия в середине 80-х. В этом была вся суть его творчества. Он обманул зрителей, заставив плакать, но при этом думать, что они утирают слезы от смеха. Все его фильмы, по сути, трагичны, но мы считаем их комедиями. В этом главная загадка искусства режиссера. Он создал особый мир, где смех и слезы неразделимы, где за внешним комизмом скрывается глубокая человечность и понимание жизни. Галина признавалась, что была счастлива в браке, несмотря на трудности и прогрессирующую болезнь Георгия Данелии. Он страдал от эмфиземы легких, так как был заядлым курильщиком. Муж, в свою очередь, стал для Галины грузинским рыцарем. Каждый день преподносил Галине букет цветов, а она до конца не верила, что этот близкий и родной для нее человек — легенда советского и российского кинематографа. В их квартире постоянно собирались друзья и коллеги Георгия Николаевича. Кроме того, жилплощадь неоднократно использовалась в качестве съемочной площадки. Например, во время съемок картины «Орел и решка» в квартире режиссера разобрали санузел. 4 апреля 2019 года великого режиссера не стало. Он скончался в Москве от остановки сердца в возрасте 88 лет. Георгий Данелия оставил после себя целую галактику фильмов, ставших классикой отечественного кинематографа. «Я шагаю по Москве», «Мимино», «Афоня», «Осенний марафон», «Кин-дза-дза». Его картины до сих пор любимы зрителями разных поколений, а фразы из его фильмов стали частью повседневной речи миллионов людей. Данелия создал уникальный киноязык, где грузинский темперамент сплавился с русской душой, где юмор стал способом осмысления жизни, а доброта — главной философией. Георгий Николаевич Данелия был не просто режиссером. Он был поэтом кинематографа, который умел видеть необычное в обычном, находить смешное в грустном и создавать фильмы, согревающие душу. Его наследие — это не только великие картины, но и особый взгляд на мир, полный иронии, мудрости и бесконечной любви к человеку. Не забудьте поставить лайк, если вам понравилась эта история, поделиться видео с друзьями и обязательно подписаться на канал «У камина» с Северином, чтобы не пропустить новые увлекательные рассказы о великих людях нашего времени.